В последнее время мой день выглядит так, а я хочу заниматься творчеством и вести свой блог активно. Как раз придумал много новых идей, да и зрителям мой ремонт уже надоел. Я же могу использовать нейросети. Я использую свой нейросетевой аватар, и теперь я могу делать контент где угодно и когда угодно.